Добрый день, дорогие друзья, участники группы «Ветер радости». Как обещал, репортаж из больницы «Ветер радости» на больничных просторах. И Божье благословение да пребудет со всеми нами. Аминь. Но мне много задают вопросов, как мое здоровье. Я скажу вам, согласно возрасту, перенесенным жизненным авариям и перенесенным болезням. Все штатно, с Божьей помощью, я думаю, что мы преодолеем все трудности. Поэтому за меня не волнуйтесь, прошу молиться за меня, за Яковский храм. И с Божьей помощью все трудности мы преодолеем. Какой может быть ветер радости на больничных просторах? Вот вы знаете, если бы у нас не было болезней, то мы не могли бы даже остановиться и подумать о своей жизни. Вот если бы у современных людей было крепкое сибирское здоровье, то практически люди не могли бы осознать, где они живут. Именно болезнь приближает нас к вечности. Именно болезнь помогает нам понять место и осознать мир, в котором мы живем. Именно в больнице человек смиряется перед Богом. Поэтому для меня лично пребывание в больнице с ветром радости – это бесценный Божий дар. И Божье благословение да пребудет со всеми нами. Аминь.